Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Crazy Mix 66 и Фантом. Поприветствуйте. Привет. И это уже 5-я серия нашего выживания. Поехали. В начале серии мы решили зачароваться. После чего мы пошли искать Энсити. И искали его очень долго. Чтобы вы понимали, я вырезал этот момент, а так мы искали Энсити около 2 часов. А сейчас под ускорением то, как мы лутали город края. После чего я решил перекрасить свой шалкер. И еще раз. Ну и еще раз. Но захотел все-таки лаймовый краситель, так что я пошел искать пустыню. Unknown brain. Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
life is lovely, now I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finally, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying. Найдя пустыню, я добыл немного качества. Ну и еще раз. Здесь мы нашли зомби-жителя и решили его вылечить. Мы решили сделать ему небольшую комнату. Чаруемся. Второй житель был доставлен на рельсах. Был обнаружен спавнер, из которого мы сделали моба-ферму. Заполняем ферму землей. А вот и подходит наша пятая серия выживания с фантомом. В этой серии мы сделали ферму скелетов, на которой будем фармить опыт. Мы обустроили нашу базу, сделали ей кварцевый пул. Сделали будущую ферму пшеницы, адского нароста, тростника и много чего еще. Во всей этой съемке мне помогает Фантом. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Попрощайся, Фантом. Yeah.